Добрались до того места, а я вчера заснял, да, где мы были в прошлом году тоже, но мы были вот там, трошки дальше, ближе к дороге, а это мы прошли дальше, и тут ровнее место есть. Вот, как обычно, я это натянул так, что моя палатка стоит, тут сидим мы, тут на выступе, очень удобно греться возле костра. У нас вчера был костер тута, сегодня был тут, теперь переместился сюда немножко, Потому что нам стало довольно прохладно. Вот. Здесь много хороших ровных площадок. Значит рывка. Потому что довольно-таки прохладно, хотя сейчас температура стабилизировалась. И сейчас уже после время, после обеда где-то так. И дождик паутих уже не капает даже. А так мы дождевую воду набираем. Будем его употреблять. А как закончится дождевая, я пойду с калюжи собирать. Вот. Решили мы тут задержаться. Будем... Да. Будем ночевать еще следующую ночь. Вот. И может еще следующую потом. Сейчас а у понедельник покажем, да? в понедельник уже вырушим, потому что в понедельник вечером должно потеплеть и с понедельника на вторник будет теплая ночь. И тогда уже можно двигать куда-нибудь. А так пока вот хорошо хочем запалить вот этот пенек пока есть успешный, да. Да, пока начинает но если он загорится это будет очень жирно тогда нам будет очень комфортно время в районе 6 часов без 15 без 20 вот это я нашел флажок теперь нам все будем ехать с лагом. костерчик потихоньку тлеет водичка это я заходил за водичкой вниз в ущелье вот туда примерно метров 100 Там дождевая вода собирается в ручейки, 4 ущелья собирается в кучу, и получается настоящая река. Вот. Сюда можно ходить за водой. Здесь. Сейчас даже прекратился, поэтому такое пошло потепление, но это ненадолго, наверное. К 8 часам похолодает. Но пока так. Игорь уже пошел спать. Но я пока помедитирую сейчас чайку сварю мятного водичка уже закипает внутри палатки у меня сухо а тут такого за прохода трошки набрызкала, там сухо нормально вам жить не, именно тут нету вверху. Здесь дорога, и возле дороги этот стоит. Ну, просто такое отдыхательное место. Да, да. Вот здесь прямо домик такой. А дома вот там внизу какие-то дома были. А да, так... мы Вчера тоже до лесничества дошли. Вы пешком, да? С рюкзаками. А, да, с рюкзаками. Да, уже все мокрые, блядь. Ну я смотрю, матерые Бах. туристы, да. Здесь. Оба уже вторая там, блядь. Угу. Сумки, блядь, двойнее тяжелее уже стали. Да, все, отсырело уже. Да. Конечно. Мы уже так ходили, блядь, половину выкидывали. <laughs> <laughs> блядь, э, где-то вот газовую трассу там вы хотели зарвать. Здесь я. Блять, заехали там, зашли, блядь, террористы. Я, блядь, сука, я тебе дам такого террориста. Террористы, да? Блядь. Ну у них шиза сейчас у всех. Да, лесник какой, не лесник, а пацан подъезжает. У -у -у. На лосопедик. Документы, блядь. Я рюкзак, пока перевернул рюкзак, я же... У нас же не принято паспорта с собой носить. Ну, Да, воду. да. Это же не, не Россия, а дебильная. Но, и Украина. У вас кофе, е? Yeah? У нас ничего нет, у нас, у нас чай. только чай есть. О, чай есть. Попьешь чай? Да. да, мы сейчас будем это... Так давай тогда сразу ставим чай. Итак, сегодня 1 июня. Уже обед. И у нас тут белочка в гости проходила только что. Вот хитрая, она уже тут. -то. У нее там кубло вот, есть. Вот, Наш лагерь просох немножко. Сейчас вообще прекратилось. Ветер дует. Так начинает аж все подсыхать. О, дрова. Хорошая дрова. А я пойду. Вот сюда и наша дорожка идет. Я пойду по воду в джунгли через буреломы. Вот здесь наш проходит путь. Вот там я нашел супер пенек. Вот там вчера тоже еще. Дальше выходим вот сюда и идем вниз. Тут трава высокая и очень мокрая. Придется трошки намокнуть, но потом дальше будет лучше. Один бежит. Начинается. У нас где-то здесь из-под земли вытекают. Просачиваются дождевые воды. Ух ты, ее развалилась. И вот здесь чуть-чуть это, а потом опять под низ уходить. Там вот самый главный приток там. А вчера я тоже сюда и лезу, там были ломчики, лежат. Вот так где-то. Сюда. Палка-палка выжучонка. Сейчас встану сюда. Вот. Вот такие джунгли тут творятся. Вот это мой основной приток. Тут моя запруда есть одна. А вот там ниже есть стана еще. Сейчас я туда пойду. Ну, вот. Здесь еще непонятные грибы какие-то растут. Я не могу разобрать такие Но Мне кажется, это похоже на блюду поганку. Какая-то противная штука. Не слымак садить возле них. их тут уже богато я пока не буду воду полезу дальше вниз посмотрю вот моя запруда вторая первая там выше а сейчас пойду по речке вниз тут еще один ручеек сходится тут их много дальше настоящая река идет палки лежат уже совсем перегнившие, так аккуратно сложенные. И еще такая одна красивая запруда. Это все равно ее пойдусь еще трошку посмотрю. Джунгли. Дальше ничего интересного, все то же самое. Вечечка. Приток ее больше не Но бежит настоящая речка. Здесь можно спокойно набрать воды в любом месте. Я пойду все-таки выше. И выступ каменный интересный тут. О, тут много камней. Местами есть камни, местами такая трясина. Оман великий. Повыше, почти в самом верху, моя последняя верхняя заплода запруда пруда. Поток совсем маленький, зато водички трохи есть. Вот здесь и дальше уже все. Там почти ничего не течет. Вот сегодня уже получше видимость. вот наша стоянка і дим видно Вон тот домик внизу село От я до нього поїду сюди По дорожки Там гори там где-то перевал наш марки такі рвані і низка йдуть Токи що гори було добре Видно а Тепер туман Значить Там уже дощ іде Я йду в магазин сказали що там магазин лайф як ми близько туда вот вона, бориня там мохната і боберка прямо в Ужгород. Це я помню вот він туди прямо йде а ми сюди. кажуть що тут магазин ой тут є нижня дорога на турку вот я по ній поїду. тут ближче. тут і низом. тут самое главное що не надо на горки лізти. через перевали. Вот сюда. Дорога тут и правда страшнючая, капец. Ну ничего, так нормально спустился. До речка. И железная дорога тут тоже сходится. До железной дороги я зараз еду. Автостанция, станция ЖД вокзал. О, вот это тут. какой то поезда стоит. Нам дальше. Турка. Знову той самий агромаркет, знову ми з ним зустрілися. Зараз знову буду чухкати тим же самим путем на горку. Я думаю, коли я травня, то дерево просівше. Мені Поїдем. так важче зрозуміти, але мені здається, що тепліше. Може трошки так чухкає гарно. Гори всі в тумані, значить дощ іде. Там вон гуцули палять вогнища. Там, там кром капець, дощ іде всюди. Зараз це найважкі підйом, а далі легше було як видно психологи навіть далекі. Зараз якраз ми знаходимося в зоні на туману